Я хотела стать поваром, а стала поспешищем. Я хотела стать врачом, но теперь моя мечта стать хореографом. Я хочу стать маникюрщицей и буду хотеть стать маникюрщицей. В детстве я всегда хотела стать врачом, по итогу стала фармацевтом. В принципе, почти ничего не поменялось. Пилотом Формулы-1. А стал? Пока никем, но рекламщиком учусь. В детстве я хотела стать балериной, но я стала экономистом. Всегда хотел стать дальнобойщиком, отец дальнобойщик. Ну, как-то так сложилось, что просто стал обращаться с техникой. Работаю на подрядах, беру работы, обеспечение дорог, просеки и так далее. Я хочу стать, чтобы я был повелитель.